Добрый день, дамы и господа. Сегодня снимаем очередное видео на новом объекте. Сборный модульный угловой камин. Облицовка натуральный камень. Польская чугунная топка. Диаметр трубы 180. Вот получилось такое изобретение. За кадром заказчик Сергей. Сергей, что вы можете сказать жизнеутверждающего для канала Дедушкина печка? Красиво, качественно, быстро. Ну, время покажет все остальное. Хорошо, спасибо за доброе слово. Ребята молодцы. Все как договаривались. По времени, по срокам. Все сделано с душой. Вам спасибо. Желаем радости и здоровья у огня. А что вот это?